Дорогой Дух Святой, Caro Spirito Santo, прийди. Vieni. Кас. Духа Святого уже в этом зале. Какова presenza dello Spirito Santo qui con noi? Я сейчас увидел, как разрушается контролирующее колдовство в этом зале. Visto che viene distrutta una stregoneria in questo momento, adesso in questa sala. Демоны разрушаются, которые контролируют. Demone, esci, uccidi, finisci. Прямо сейчас во имя Иисуса Христа. Proprio qui, in questo momento. В этот момент, дьявол, я говорю тебе. Diavolo, dico a te. Proprio in questo momento, vattene. Spiriti maligni, demoni. Che siete venuti a coprire una generazione. Dovete andare via. Lo spirito della malignità. Я разрушаю вас именем Иисуса Христа. In questo momento. Выйдите вон. Uscite. Сейчас же покиньте тело. Вон из тела. Fuori di qui. Вон из тела. Vattene, va ne, andatevene. Сейчас выходят хронические болезни, которые шли в народу. Во имя Иисуса! Nel nome di Gesù. Замолчи, дьявол, и выйди из нее! Zitto per sempre, замолчи, демон, выйди из нее! Esci, diavolo! Fa! Vai via! Fuori! Замолчи, выйди из нее! Perché tu non venga più qui di mezzo a noi! Vattene per sempre! Прямо сейчас! In questo momento! Хронические болезни, которые шли malattie по народу! Malattie croniche! И loro spiriti. Музыку уберите. Via la musica. Которые были в этом древе. Все эти демоны сейчас оставляют вас. Adesso эти sono qui con voi. Оставляют вас. Положите руку на больное место. Momento, via. Via. Touch. О мой Бог. Via. Выйдите, выйдите, выйдите. Uscite, uscite. Uscite. Силой Духа. Forza dello Spirito Santo. Сегодня пусть будет разрушено родовое проклятие болезни. Presenti qui. Я чувствую, как разрушается родовое проклятие колдовства. Distruggendo una stregoneria. Прямо сейчас, в Proprio этот момент. Momento. Только что было разрушено. È appena stata distrutta. Проклятие преждевременной смерти. Una maledizione di morte precoce. Оно разрушено во имя Иисуса Христа. È distrutta per sempre. О мой Бог, аллилуйя! Аллилуйя! Выйди из нее сейчас же, демон! Выйди из нее сейчас! Vai, esci di qui, demone! Vattene per sempre! Выйди вон! Esci da qui! Touch! Touch! Vattene! Touch! Touch! Быстро сюда, быстро сюда! Di qua, vieni, vieni, vieni! Nel nome di Gesù! Дух преждевременной смерти. Eccola qui. Вон отсюда. Morte precoce. Esci. Вон отсюда. Вон отсюда. Vai via di qui. Esci. Touch. Touch. Oh my God. Alleluia. Oh, Signore Santo. Alleluia. Alleluia. Via, via. Alleluia. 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 Touch. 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 Сила Святого Духа. La forza dello Spirito Santo. Демон контролирующий. Demone che in questo momento è nella pancia. Прямо сейчас. In questo momento. Оставь его сейчас. Lasciala andare. Убирайся. Vai via, vattene. Touch. Touch. Проклятие болезни разрушено. È distrutta la tua maledizione. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. О мой Бог. Демон. Demone. Вон. Fuori. Vai via. Vattene. Выйди из нее. Vai via da qui. Демоны говорят, не надо. Но сегодня на этом месте люди в прямом эфире. In diretta. В прямом эфире прямо сейчас. In diretta in questo momento. Множество людей. Ci sono molti Бог из через экран. Dio sta guarendo le vostre problemi, le vostre malattie. Бог исцеляет прямо через экран. È proprio dallo schermo che Dio guarisce.
О мой Бог. О мой Дио. Оставь ее, демон. Lasciala andare. Оставь ее, демон. Lasciala andare, demone. Демон, замолчи. Demone, stai zitto. И выйди из души. E vai via. Esci dal corpo. Полное исцеление сейчас. Eccolo qua, il demone. Полное исцеление. Guarigione totale. Сейчас здесь сила Духа Святого начинает что-то делать. В questo momento la potenza dello Spirito Santo si fa sentire. Touch. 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 О мой Бог, touch. Esci. Touch. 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 Tocca, tocca, tocca. О мой Бог, аллилуйя. Tocca, mio Dio, alleluia. Проклятия пусть будут разбиты сегодня. Distruggiamo tutte le maledizioni in questo momento. Там, где проклятие рака, прямо сейчас я говорю. Dove avete la maledizione del cancro. Там, где проклятие рака. Dove avete la maledizione del cancro. Я приказываю духу рака убираться вон. И andar via. Я разрушаю проклятие рака. Vai via, maledizione del cancro. Во имя Иисуса. Nel nome di Gesù. Здесь на сцене есть кто-то, у кого проблема qui с мочевым пузырем. Qualcuno ha problemi con la vescica qui sul Также раковые клетки. Sul palco. Шейки матки прямо сейчас. Qualcuno ha problemi all'utero. Исцеляющая сила. Io sto исцеляющая mandando una forza guaritrice. Forza guaritrice. В эфире. Anche in diretta. Исцеляющая. E guarisce исцеляющая tutti. Сила. Guarisce il cancro. Исцеляющая сила. Guarisce le altre malattie. Этот сюжет невозможно смотреть без слез. Impossibile guardare queste immagini senza piangere. Влад, ты на саммите. Eccolo qua, il summit con noi. Alleluia. Alleluia. Боже мой, как мы рады тебя видеть. Siamo così contenti di vederti, Влад. Grazie di essere venuto. Слушай, ты так выглядишь классно. Hai un aspetto fantastico. Свежий, красивый. Sei bello, fresco. Даже после сюжета, уже время прошло, ты выглядишь еще круче. Я тебе серьезно говорю. Вот так вот в 50 раз круче еще. Sei 50 volte meglio di quello che eri. Бог велик. Послушай, Бог велик. Dio grande, questo è il motivo. И какое-то счастье вообще смотреть сейчас на тебя. Una felicità poterti guardare come sei in questo momento. Мы знаем, сколько людей сегодня, quante persone quest'oggi, они переживают боль, они переживают, vivono dolore, страдания, sofferenza. И никто не может помочь, только Бог. E nessuno li può aiutare tranne Dio. Только один Бог, не один solo человек, не Dio, я, не Виктория, non io, не какой-то другой пастор, апостол. Persona, это только pastore, Бог apostol. Может сделать. Solo Dio può aiutare. Давайте Богу дадим славу. Rendiamo grazie a Dio. Rendiamo di gloria. Alleluia. Gloria a te, oh Dio. У людей бывает просто появляется, знаете, просто какой-то прыщик, бородавочка какая-то. И он идет в больницу, берут, ой, а там уже злокачественное что-то, ой, осложнение. Ой, и в конце концов мы видели такое, когда человека хоронят. Но после такого, это Бог. Это только Бог. È solo Dio che può fare qualcosa del genere. Мне, честно скажу, так приятно видеть, как ты в этой белой рубашке. Stai molto bene con questa camicia bianca, te lo dico sinceramente. Это такая символика, знаешь. È un bel simbolo, eh? Твоей победы. Della tua vittoria. Господь благ. Grazie all'Eterno. Всех приветствую. Io do il benvenuto a tutti. Sono molto contento di potervi Voglio ringraziare veramente chi mi ha dato la possibilità di venire qui a parlare qui con voi in questo fantastico collegio. Grazie che sono parte di questa famiglia, grazie tanto. È nostro onore, che tu sei qui. Tu sei il difensore della patria. Это воин, друзья, настоящий воин. È un vero guerriero questo qui. Не в переносном смысле слова, non а воин, lato, un guerriero vero e proprio, который подставил свою жизнь, чтобы сегодня
мы были живы. Che ha dato la sua vita perché noi possiamo essere vivi. Чтобы сегодня миллионы людей могли исцелиться. In modo che oggi altri milioni di persone possano curarsi. Чтобы сегодня ты, другие, чтобы сегодня множество украинцев, они сегодня находятся здесь, они находятся сегодня по всей Европе, они находятся по всему миру, чтобы ты знал, Влад. Che tu devi saperlo che tanti tantissimi altri ucraini sono qua in Ucraina e tutto il resto del mondo grazie вот a te. Вот она цена. Посмотрите, ecco это такая цена. Questo è il valore. Но Бог видел. Ma Dio ha visto. И Бог был рядом с тобой. Ed è stato di fianco a te. В этот момент. Аминь. Questo è il momento. Я мог бы много историй рассказать. Io vorrei solamente dire. Того, чего не попало в сюжет. Che от меня del servizio. Берег меня. То, как я стал партнером, из-за чего я стал. Много историй. За блин даже. Io sono diventato partner grazie al fatto che Dio mi ha custodito, mi ha salvato. Improvvisamente da un momento all'altro sono diventato partner. Sei partner, sei un partner, giusto? Sei un partner. Может кто-то здесь не партнер или кто-то смотрит. Che non è ancora partner, qualcuno che ci sta guardando dall'altra parte della terra. Который не переживал, знаешь, che non ha vissuto queste cose. Дайте. Sono le persone che ci dicono sempre dammi qualcosa, dammi qualcosa. Настоящий воин. Guardate un vero guerriero. Я буду давать. Che ti dice io do a te. Non voglio nulla da te, te lo do io. Я буду процветать. E anch'io prospererò. И я буду помогать другим. E anch'io aiuterò gli altri. Просто невероятно. Incredibile, я просто semplicemente incredibile, sono scioccato. E per me è stata una sorta di assicurazione per la mia stessa vita diventare partner con voi. Voi sapete che la situazione da noi non è molto facile. Microfono, вот так, Parla proprio vicino al microfono. И был один момент, где мы выбрались. Я позвонил маме, рассказал эту историю. Cui ho chiamato mia mamma e l'ho raccontato la mia storia. Стать партнером. Ho deciso di diventare partner. Ты говоришь, вложу свою жизнь. E di dare la mia vita alla vostra causa. После чего я начал. E questo è il motivo perché voi mi avete aiutato e Dio mi ha aiutato di essere qui con voi quest'oggi. È semplicemente andata così, la mia decisione è venuta dal mio cuore. Ho ascoltato quello che mi diceva il cuore. Voi представляете себе? Ma vi immaginate cosa significa? Подумай только, он партнер. Pensare che lui sia partner. И он сеет. Nel nostro gruppo. В нашу жизнь. E che sta seminando anche per noi. Бог делает так, чтобы он получил. Dio ha fatto così perché lui diventasse seminatore. Чтобы сеять человек. То и пожнет. Бог поругаем, не бывает. Non dovete ricordarvi di ringraziare Dio perché vi fa dei seminatori. Слушай, это потрясающе. Veramente fantastico, incredibile. Еще хотел. Еще раз все-таки поблагодарю. Vorrei ancora una volta ringraziare voi. Знаете, ringraziare Dio. То, что там в сюжете было, не все сказано, то, что в сюжете Tutto quello che c'era in servizio non era altro che la mia storia. Чуть исправлю. Привет с того мира. Кома, ребята, это такая Io in realtà vorrei aggiungere che il coma dopo la mina, qualcosa di indescrivibile. Там многое происходит. Я в это не верю, честно. Tante cose che non mi ricordo nemmeno che mi sono successe. Не побывал там. Wow. È come se fosse stato un altro mondo. Реальная жизнь там. Кома. Страшная жизнь. E il coma è una vita reale, una vita però terribile. Non ho le parole per descriverlo. Intendi proprio in coma, no? Sì. Вы слышите или нет? Sentito cosa ho detto? C'è un'altra vita in coma. То есть реальный другой мир. Un altro mondo, vero? Кома. Il coma. И все думают, что человек просто ничего не чувствует. E tutti pensano che la gente in coma non senta niente. Реальная, другая, Lui ci sta dicendo che in realtà il mondo è un altro terribile. Quindi quando ho visto la luce ho deciso di diventare padre. Приветствую света, знаете, мало кто на земле такое скажет. Diamo un benvenuto. Вот стоит перед вами человек, Lo vedete, davanti a voi, è vivo qui con noi. Был в этой коме. In questo coma. И привет с того света. E vi dà un saluto da quel mondo che ha vissuto. И сегодня посмотрите. E oggi guardate. Che Dio lo manda qui da Для voi. Нас такое сегодня счастье видеть. Per noi è veramente una felicità incredibile. Мы с Викторией столько раз смотрели твой сюжет. Con Vittorio abbiamo tante volte il tuo servizio. И думали, la tua storia Господи, abbiamo pianto. Ты столько чудес делаешь, столько всего. E вот Dio fai così tanti miracoli in questa terra. Ну как вот ты благ, как ты милостив, чтобы
такое страдание, знаете, вот бывает. Carità, bisogna avere per riuscire a prendere questa sofferenza. Дьявол добавляет еще страдания. Perché quando tu soffri il diavolo te ne aggiunge ancora di sofferenza, va avanti. Разные осложнения. Delle complicazioni. Ведь мы с Викторией молимся уже, чтобы вы поняли, уже 32 года мы в служении. Preghiamo da 32 anni che siamo in culto. И мы видели, когда люди так страдали. Vediamo quando le persone soffrono così tanto. Никто не мог помочь. Non hanno nessuno che li possa aiutare. Ни Израиль, ни Германия, никакие больницы, никто. Non esistono ospedali né in Israele né in Germania. Знаете, как Люди теряли ноги, друзья, не защищая родину, а просто нападал дьявол с диабетом, и человеку начинали, отрезали большой палец, потом все пальцы, и потом полностью, бам, нет ноги, бам, нет ноги, а потом смерть, и потом мори. И все хуже, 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 хуже. Рак. О, какие бывают виды рака, вы видели? Ma che tipi di cancro ci sono? Li avete visti alcuni come sono? Но Бог, когда приходит, Ma quando arriva Dio, Он берет тебя из самой глубины, тенистого болота, quando sei sull'oro del baratro, и поднимает тебя, e ti alza, и ставит ноги твои на скале, e ti rimette sulla scala dell'altezza, и говорит, ты стоишь, e ti dice, stai in piedi da solo, на одной ноге, тверже, чем другой стоит, на дуру, più forte di prima, Amen. E demone vai via. Alleluia. Alleluia. Бог коснулся твоей жизни. Dio si è manifestato nella tua vita. Для нас это очень важно. И мы, e per noi è molto знаешь, importante. Мы от всего сердца благословляем тебя, e dal нostro cuore ti benediciamo. Твою семью, la tua твоих famiglia, близких. E мы когда слушали. I tuoi cari. Ну, я просто... Знаешь, как Бог бы не мог через нас, Виктория, действовать, если бы noi, наши сердца не были способны сострадать. Se i nostri cuori non fossero pronti a empatire. Если вы будете читать внимательно Библию, то se leggete la Bibbia, attentamente, хоронят женщина своего сына, quando una donna seppellisce suo figlio, и написано, что Иисус и увидел это. Dice che ha visto Gesù. И сжалился. E ha avuto questa volontà improvvisa. И остановил похоронный процесс. E quindi ha interrotto il processo di sepoltura. И сказал, юноша, встань. E ha detto, caro mio, alzati. Когда Лазарь умер. Quando Lazzaro è morto. Он уже 4 дня был в гробу. È stato nella tomba 4 giorni. Но написано, Иисусу так было больно сердцу. Ma dice che a Gesù stava così male, il suo cuore doliva così tanto. Это же Иисус, друзья. Era Gesù che l'ha detto, cari amici. Это же Иисус. È Gesù. И он заплакал. E Gesù si è messo a piangere. Написано, Иисус прослезился. C'è scritto che Gesù ha fatto scorrere lacrime. И все сказали, посмотри, как он любит. E tutti hanno detto, ma guarda quanto lo ama. И каждое чудо, которое ogni... делал Иисус. Miracolo che ha fatto Gesù. Ему предшествовало сердечное. Era una, un preambolo del cuore. Сострадание, una empatia, una misericordia. Неравнодушие. Una mancanza di indifferenza. Вот это то, что Бог хочет, чтобы было в сердце каждого из нас. Che Dio vuole che ci sia nel cuore di ognuno di voi. Поэтому когда Quindi, quando мы молимся, noi preghiamo за людей, у которых особенно безнадежная ситуация. Per le persone che sono senza speranza. Бог свидетель, ночь, Vedete, день. Вот так ночью просто приходит сообщение, мы встаем, Notte, мы giorno. Садимся, и мы молимся. E noi preghiamo, мы молимся, a lui. Мы умоляем Бога просто. Noi supplichiamo Dio. Мы капитулируем перед Богом. Мы говорим, siamo pronti alla capitulazione мы ничего per не Dio. Можем сделать. Non possiamo far niente senza Ты lui. Можешь сделать, но мы молим Тебя, мы стоим tu, Dio, как ходатай. Puoi aiutarci, ma dobbiamo pregarti. И только ложимся спать, опять, e quando andiamo и a letto, опять, di nuovo, и опять. У нас так прошло... 3 месяца прошло. Sono passati 3 mesi. Таких молитв, которые вообще, и мы продолжаем так молиться и сейчас. Continuiamo anche adesso a pregare. Ну, это вот просто что-то такое важное, такое ценное. Una cosa talmente importante di valore. Бог как будто дает тебе пережить. Dio te la fa vivere. То, что переживает человек. Come fa a sopravvivere una persona? Частичку. Совсем капельку. Piccolo elemento. И ты не можешь просто даже. Una goccia. E puoi perdere tutto. Остаться, лечь спать. E puoi rimanerci. Ti пропадают все корики, инстинкты человеческие. E poi improvvisamente tutti gli istinti umani А просто один инстинкт. Бог, Ma solamente un istinto.
Невозможное возможное. Мы молимся, назови несуществующее существующим. Затвори из невидимого видимое. Сделай невозможное. И мы рады, что ты сегодня здесь. Я думаю, сегодня все в зале, все, кто подключены. Это сотни тысяч людей сегодня смотрят нас, миллионы людей сегодня смотрят нас. Друзья, cari amici, я знаю, что вы все счастливы и рады felici, за то, что сделал Бог в жизни вам. Это потрясающе. Это потрясающе. Я представляю, сколько у тебя вообще впечатлений, сколько всего, о чем бы тебе хотелось поделиться и рассказать. Я верю, что мы с тобой как-то вот возьмем вместе и сделаем интересную передачу, чтобы ты поделился тем, что люди не знают, той атмосферой, которая там. Знаешь, мы всегда с Викторией помогали военным госпиталям. Мы в каждый военный госпиталь, в каждую палату ставили телевизор. Abbiamo messo un televisore in ogni stanza. Оборудование. Abbiamo comprato медицинское. Le attrezzature mediche. Мы полностью сделали спортзал. Abbiamo creato delle palestre. Per la riabilitazione. Per la riabilitazione. Per la riabilitazione dei militari. Victoria прямо сама занималась, взялась. Victoria stessa si è occupata di questa questione. И делали и делали и продолжаем делать и помогаем. Abbiamo fatto, continuiamo a fare. Как бы знаешь, мы стараемся tentiamo делать все, но мы знаем, что есть то, sappiamo che что можем мы, а есть то, что может c'è quello che possiamo fare noi e quello che può fare solo Dio. Бог любит тебя очень сильно. Dio ti ama veramente tanto. У него большие планы на твою жизнь. Ha dei grandi piani per la tua vita. Да, да. Amen. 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 Дайте сильную хвалу Богу. Дайте una grande gloria a Dio, Signore. Да, еще пару конечно, кто тут есть, кто нас слышит, кто нас видит. Si vede po' più luce, qualcuno più buio. Инвестируйте свою жизнь, она у вас одна. La vita che avete è solo una, ricordatevelo. Потому что я думаю, не все возвращаются, как я. E non tutti tornano indietro come ho fatto io. Possono perdere altro oltre una gamba. Вы одни. У своих родных, своих близких. Qualcuno di voi magari si sente solo, lo è anche veramente. За них, если они не хотят. E c'è qualcuno che non vuole dare la vita mia. Come mamma mi ha detto spesso. Come mia mamma mi aveva detto spesso. Invece potete scegliere di fare dell'altro nella vostra vita. Ancora una volta. Grazie ancora per me la possibilità di venire qui. Grazie di cuore per quello che avete fatto. Проезд тоже был интересный на молдавской границе. È stato bello essere qui con voi. Как военнослужащего, еще являюсь я военнослужащим. Вот это номер. Io vorrei dare ancora un po' più contributi alla vostra causa. Хто знає на руках, это то бишь, меня уже списали, я типа не то гражданский, не то бывший военный, такая є штука. Mi hanno mai detto che sono più un civile che un militare, questo va tenuto in considerazione. Печать уже стоят в военном билете, все, что списан по такой-то статье. E а с базы данных забыли удалить. Avevano intenzione di rimuovermi dalla data base dei militari, non ci sono più nella fila dei militari. Molti di loro pensavano che fossi morto al commissariato militare perché non mi trovavano più, invece sono tornato in vita, alleluia! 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 Сами, ну, кто сможет 12 ночи дозвониться в военкомат? Può dare un contributo, lo faccio, perché io sono ancora qua, mi vedete, sono vivo, ce l'ho fatta. Non vi auguro il mio destino. Спасибо. Спасибо тебе за службу, спасибо тебе за то, что ты защищаешь Украину, за то, что ты служишь свою жизнь. Я продолжу. Дай la tua vita per noi. Я продолжу защищать. Теперь как партнер. А что, ты же он парень, ты стоишь как партнер, да. Ты стоишь как партнер, ты защищаешь жизнь людей, которые сегодня где-то гибнет, знаешь, бывает, так больно, я узнаю, мы получаем очень много, сотни, тысячи, вообще, разные. И когда смотришь ребенок молодой семьи,
И у него там фамилия Джованне. У него там какие-то страшные эпилепсия, опухоль в голове, кисты. Che ha delle e cisti. Когда ты видишь, как Бог e quando vedi come Dio, через расстояние, Бог помазал нас, он сказал в 17 году, чтобы я начал молиться именно в телевидении. А я думаю, как это может быть? Ведь я всегда молился в зале. Ho sempre pregato in sala, qui con voi. Но Бог сказал, и я подчинился. Mi ha detto io и сегодня, когда мы проводим собрания, мы видим, да, как по всему миру, везде, где только студии открыты, везде люди исцеляются одновременно, потому что Бог вездесущий. И когда эти детки исцеляются, когда взрослые исцеляются, когда люди приносят, приносят уже все, их вынесли домой умирать, их приносят, gli portano ложат, и даже ложат, i fiori, ну, я вижу, что без, li mettono sul corpo без delle persone. Веры, знаешь, особой. И человек исцеляется. E invece la persona poi improvvisamente è guarita. И ты думаешь, это благодаря партнерам. Grazie anche ai partner. Это благодаря партнерам, потому что они платили, чтобы сигнал зашел аж туда. Il segnale vada. E parta. Евангелие бесплатно. Il Vangelo è gratis. Но доставка Евангелия в какую-то страну, ma она классная. Ma la consegna del Vangelo all'estero, no. Вы знаете, мы сегодня уже в 14 странах. Siamo già in 14 paesi, lo sapete. Но представьте, это здорово, правда? È vero, è vero, è fantastico, è vero? Но это все переводы. Ma tutti questi sono traduzioni. Это все нужно обязательно снять офис. Это все обязательно нужно, чтобы был колл-центр, правильно? Чтобы человек мог позвонить и сказать, мне сейчас тяжело, мне больно. Передайте нужду. Dovete darmi una mano. Поговорите со мной, помолитесь. Parlate con me, pregate per me. Апостол прега per me. Prega Vittoria. Все это делают партнеры. Tutto questo lo fanno i partneri. Давайте Богу дадим славу за партнеров. Diamo gloria ai nostri partneri. Сегодня вот у каждого из вас на вашем стуле есть анкета. Анкета для партнеров. Un modulo per i partner. И знаешь, я думаю, очень важно сейчас сделать такой момент, чтобы ты взял эту анкету. Prendere questo modulo. И если ты уже партнер, se sei già partner, заполни ее. Comunque заполни, напиши, я партнер. Completi, scrivi я che sei un partner. Столько-то, столько-то. Обязательно еще раз внеси X свои данные. Сейчас скажу для metti чего. Tuoi dati, e vi dirò perché. Если ты чувствуешь, что Бог se сейчас senti, говорит твое сердце, поднимай планку. Alza il modulo, реально ты понимаешь, пришел этот момент. И Бог ожидает этого. Поднимай планку. Подними ее. Напиши прямо туда. Я поднимаю scrivi планку. Io sto alzando il чтобы modulo. Бог это видел. Я поднимаю планку. И напиши, как ты ее поднимаешь. Какая e сумма. Scrivi Но quanto если ты еще alzi не партнер, друзья мои, те, кто в зале, e те, кто в прямом эфире, qui, distanza, и ты знаешь, что сегодня, сейчас, sai che oggi, in questo momento, не просто так ты это все слышишь. Non hai sentito Бог говорит тебе, Он стучится в твое сердце che sta col и говорит, cuore. Стань этим защитником для людей. Diventa anche tu difensore di queste persone. Стань тем, кто воюет за diventa людей. Quello che lotta per gli altri. И обрети, как сегодня сказал Влад, эту страховку для e своей жизни, Влад, для жизни vita, своей семьи, своих близких, famiglia, своих родных. Persone care. Потому что если ты делаешь то, что угодно Богу, Бог Dio всегда chiede, позаботится о тебе. Dio si occuperà di te per sempre. Аллилуйя! Аллилуйя! Амен! Амен! Обязательно заполните эту анкету. Напишите свои данные. Для чего? В течение месяца вам обязательно позвонят, с вами свяжутся. И в течение месяца вы получите книгу, которую именно для вас сейчас готовит, пишет апостол. Сейчас я пишу книжку специально для всех, для всех партнеров, для всех новых партнеров. И я чувствую, что партнерство — это как какая-то пуповина, это какая-то связь. Понимаете, есть какой-то момент. Вот знаете, мы... прежде чем сделать этот саммит,
Мы с Викторией. Io e Vittoria. Мы сеяли. Noi abbiamo seminato. Мы знаем. Noi sappiamo. Что Бог дает благодать. Che Dio dà la grazia divina. Но семя в нем скрыт урожай. C'è dentro un raccolto мы nascosto. Сеяли в то, чтобы Бог через нас. E abbiamo seminato in modo che Dio tramite noi. Говорил, чтобы Бог через нас проявился в жизни людей. Si manifestasse nella vita delle persone. В этом зале маленькая частичка людей, которые слышат. C'è una piccola parte delle persone che sente Dio. Люди, сотни тысяч людей, миллионы слушают сейчас. И будут слушать. E continueranno ad ascoltarci. Так вот, послушайте. Quindi ascoltatemi bene. И мы уже посеяли около 100 тысяч евро. Abbiamo già quasi seminato 100.000 euro. Когда я ищу семя, я всегда получу его от Бога. Семя, avrò sempre da Dio qualcosa. Когда я хочу посеять, Бог всегда даст мне семя. Quando voglio seminare, io potrò sempre mietere. Когда у меня есть жажда, я всегда найду то, sete, что я хочу. Avrò sempre in modo per dissetarmi. Если я сею семя, в семени скрыт урожай. И урожай – это не только деньги, как вы думаете. Не сеете ради денег. Сеете ради планов Божьих. Амен. Амен. А деньги и все остальное, оно приложится вам. Запомните это раз и навсегда. И знаете что? И прежде чем начать этот саммит, мы сеяли. Noi abbiamo seminato. Я сегодня буду учить. Сегодня будет прямо две сессии. Я буду учить. Due sessioni, vi insegnerò о том, как правильно сеять, чтобы это семя было, оно сработало. Seminare in modo che questo seme funzioni. Дьявол борется, чтобы ты давал десятину. In modo che tu dia la decima. Чтобы ты жертвовал. In modo che tu sacrifici. Но чтобы ты не видел урожая. In modo che tu non veda il raccolto. Не видел плода. Non veda i frutti. Потому что, друзья, perché, cari amici, есть вещи, которые сатана скрывал ci sono cose che Satana веками ha celato от людей. Per secoli alle persone. Знаете почему? Sapete perché? Я вам скажу почему. Ve lo dico. Сегодня oggi, я очень редко читаю какие-то комментарии, но вот, знаете, io leggo molto di rado i commenti. У меня на это просто нет времени. Я non молюсь ho tempo, все время perché tutto il tempo devo stare a pregare con Victoria anche. Но я открыл один комментарий. Ma io mi sono un attimo fermato sui commenti. И человек пишет, мы должны быть духовно богаты. Dobbiamo essere ricchi dal punto di vista dello spirito. А этот человек на меня. E questa persona. Он перешел черту. Ha superato una linea. И я решил ему ответить. Я никому не отвечаю вообще. Io ho deciso di rispondergli. Non rispondo mai io. И я написал ему. E io gli ho risposto. Если бы ты приходил, как я. Se tu venissi come io faccio. В дома. Nelle case. Где детская онкология? Dove c'è l'oncologia infantile? Где маленькие дети годовалые, у них разрезана вся голова? Dove i bambini piccoli hanno metà della testa tagliata? И чтобы он остался живой? In modo far sì che loro restino vivi. Нужно 32 тысячи евро. Servono 30.000 euro. Что ты меня учишь своей духовности? Cosa ti stai insegnando con la tua spiritualità? Ты хоть продал хоть одну машину, hai чтобы заплатить за чью-то операцию? Una macchina per dare l'operazione a un bambino? Ты хоть купил одной бабушке дом? Hai mai comprato una casa a una nonna? Ты продал хоть что-то в своей hai жизни mai venduto qualcosa nella tua vita di caro? Чтобы остаться без ничего? Per rimanere senza nulla veramente. Мы с тремя детьми мы продавали все. E noi vendevamo tutto. Чтобы оплатить эти операции. Мы in знаем, pagare questa что деньги важны. Sappiamo che soldi Дьявол sono importanti. Обманывает. Он хочет, чтобы все были нищими. E vuole che tutti знаете voi зачем? Siate umili e indigenti. Perché? Чтобы нищие не могли распространить Евангелие и perché силу Божью по всему миру. La parola di Dio, il Vangelo in tutto il mondo. Нищие не смогут. Gli umili смогут non possono богатые. Possono смогут церковь, у которой есть solamente деньги. Аминь. Una chiesa che ha i soldi. Amen. Когда мы покупаем в детскую, quando noi compriamo в детскую онкологию, да, per l'oncologia infantile, химиотерапию. Знаете, какая там химиотерапия? La chemioterapia, sapete qual è? От которой ребенок практически умирает. Della quale il bambino quasi muore. Ну, мы десятки лет покупали самую дорогую и брендовую химиотерапию за границей. Мы купили инфузоматы, мы купили аппараты, мы покупали столы в Америке, друзья. И кто-то мне говорит, что деньги не нужны. Сколько жизней сегодня живут. Quante vite oggi sono ancora qui.
Когда я видел этих детей, которые просто не могут ходить, и они bambini, вот так вот на руках ползают и тянут за собой ноги. Camminare, che strisciavano sulle mani, trascinando le gambe. А некоторые не могут руками делать, потому что руки у них выкручены. Hanno le mani piegate verso se stessi, non riescono a mangiare. Знаете, что такое детская инвалидность? Sapete cos'è un'invalidità? Есть целые дома, интернаты, заполненные этими детьми, у которых ДЦП. Которым страшно bambini. Зайти, потому что там такие детки, такая боль, такие страдания. Come soffrono, такой che запах даже, поверьте. И anche l'odore, ve lo posso garantire. И этих людей никому не показывают. Ma queste persone non fanno vedere nessuno. Мы с Викторией проходили 4 года Siamo stati 4 дом престарелых и инвалидов. Victoria, in un RSA per invalidi. И этих детей переводят 18 лет bambini 18 anni с детского дома dalla... в дом престарелых и инвалидов. La mandano già nell'RSA per invalidi. И никто этого не видит. Nessuno Здесь сидят vede. Люди, они знают, это Sono правда, Тоня, так или нет? È vero o no? Diccelo. Туда заходишь, и первый раз, когда я пришел, и я подпатился назад entrato, от запаха, потому что был такой запах, dall'odore mi sono allontanato. Что можно было умереть. Avevo, adesso dico, muoio per Но мы глаз, строились и пошли. И мы до сегодняшнего дня служим детям. Мы прооперировали более 200 детей. Выровняли им руки, ноги. Per le braccia, per le gambe. Они ходят своими ногами. Camminano con le loro gambe. Вы можете видеть ролики, они стоят, моют посуду своими руками. Le stoviglie con le loro mani. Когда мне говорят, этот парень, который вообще не ходил, говорят, ragazzo, che non он сейчас в Киеве женился, у него семья, sposato, там ребенок один или два, честно, не помню. Ha avuto un говорят, bambino, и он работает визажистом. E lui визажистом. Il visagista. Я говорю, визажистом? Veramente questo lavoro. Я говорю, мне нужен визажист. Понимаешь, да? И люди говорят, деньги не надо. E la gente comincia a dire che i soldi non servono. Когда я видел, как они едят, друзья, им давали полстакана компота. Quando gli davano tanto così di mosto. И одна печенинка. È un piccolo biscottino. И мы с Викторией брали. E con Vittoria abbiamo preso. И Библия учит, чтобы мы процветали. E la Bibbia вы скажете, наверное, вы из богатой семьи. Нет. Non siamo di una famiglia ricca. Мы из самых нищих семей. Noi siamo di una di quelle più povere che c'erano. Люди, которые жалеют себя, у меня дух отвержения. E le persone cominciano a dire, io uno spirito di rifiuto. Sono infelice. Виктория никогда не видела своего отца. Non ha mai visto suo padre, Vittoria. Хотя они прожили в одном городе. Nonostante fossero in una stessa città. До его смерти. Fino alla sua morte. Мой папа, il mio это padre, было еще хуже. Лучше ты его вообще не видел. Да. Лучше бы я его не видел никогда. Через mai visto него вошли zero volte nella mia vita. Знаете, что он делал? Sapete cosa ha fatto? Он, когда родилась моя сестра Quando è nata в Молдавии, in Moldova, он так ее избивал, маму мою. L'ha picchiato così tanto, mia sorella. Что мама пыталась убежать, и когда она выбегала, scappare, а сестра только родилась, ей было месяц, два, три. Aveva due o tre mesi, era appena nata. И он, знаете, что он делал? Sapete cosa faceva lui? Он брал ее голую, выносил на мороз. La portava al cielo nuda. Полугодичную. Ma veramente metà anno, sei mesi. Уложил ее на снег. La metteva sulla neve. Это мой папа. È mio Я padre не могу называть его даже папа. Mi dà fastidio chiamarlo addirittura padre. И говорил ей, ну что, иди сюда, или она сейчас умрет. Vieni qua, aiutarmi, se no lei muore. Diceva a madre. И мама приходила, и он ее бил весь вечер. Veniva, то, как он ее бил, вы даже picchiava. Не представляете. Ma non avete idea di come picchiasse mia madre. Она сбежала с Молдавии. È scappata dalla Moldova. Переживая эти побои и кошмар. A causa di queste percosse, questi incubi. И мне кто-то тут рассказывает, я несчастная. Qualcuno mi comincia a raccontare che non è felice. Я несчастная. Non sono felice. На мне дух отвержения. Io c'ho lo spirito di rifiuto. Нет, вы не знаете, что такое дух отвержения. No, non sapete cos'è lo spirito di rifiuto. Прекратите срамить сами себя и Бога. Smettetela di vergognarvi di voi stessi. Перед вами стоит человек, который прошел Avete davanti a voi una persona. Бои, рисковал жизнью. Peggiori, efferati combattimenti della guerra. И он мне говорит, на мне сегодня страх, на мне сегодня дух отвержения. Io ho lo spirito di rifiuto. Он стоит и говорит, я партнер. E qualcuno di voi dice, io sono un partner. Я буду служить Богу. E io servirò Dio. Когда моя мама сбежала в Днепр, mia madre è scappata a Dnipro, она не могла вернуться в Белоруссию, потому что она сама с Белоруссии. In Bielorussia, perché lei era bielorussa. Он бил ее каждое утро, приходил и бил. Tutte le Он бросил нас 3 года. E ci ha lasciato per 3 anni.
Он так ее бил сильно, друзья. La picchiava così forte, non avete idea. Что в один день? Che un giorno? Меня начало трусить и в меня вошел злой дух. E in me è entrato uno spirito maligno. И я провалился в совсем в другое состояние. Praticamente mi trovavo in uno stato diverso. Видеть какое-то видение, моя душа. Cominciavo a vedere delle visioni, la mia anima. Такая паническая боль была, бешеная. Dolore lancinante da panico. Что чуть не сошел с ума. Che mi sembrava di impazzire completamente. У меня было три таких приступа, потом был второй такой приступ. Tre episodi, poi ne ho avuto un secondo. И в 15 лет. E a 15 anni. Когда я оказался в спецприемнике. Quando sono stato da uno specialista. Я не знал Бога и жил такой. Non conoscevo Dio, vivevo come vivevo. Плохой жизнью. Una brutta vita, diciamo così. То так как меня остерегались другими детьми держать. E come mi facevano tenere gli altri bambini per farmi imparare. Меня посадили в одну комнату. Mi hanno messo in una stanza. Одного. Da solo. И я 8 суток сидел один. E sono stato 8 giorni e notti da solo. Там всего дежурило 2 милицейских. C'erano solamente due poliziotti che si davano il cambio. И я почувствовал, как начался этот приступ. E ho sentito come iniziava in me questa crisi di nuovo di panico. Я начал кричать им: помогите! Ho cominciato a urlare: aiuto, aiuto! Полиция, помогите! Aiuto, polizia! Но они даже не реагировали. Non sono nemmeno reagito. Моя душа начала опять, и такая боль была в груди, что умереть для тебя было бы за величайшее счастье. E probabilmente morire sarebbe stata la cosa più felice per me in quel momento. И я пришел в себя, когда sono tornato in me stesso, вот эта комната, в ней было человек 14-15 полицейских. C'erano 15-14 persone in questa stanza. Я был весь в воде. Ero assolutamente bagnato. И женщина полицейская била меня вот так со всей силы по лицу. Что со мной было, я не знаю. Non so cosa mi fosse successo. Но если бы я не пришел к Богу. Ma se non fossi arrivato da Dio. И сегодня, друзья. E oggi, amici. Прекратите себя жалеть. Smettete di fare del vittimismo. Начните понимать, что в других домах происходит что-то страшное. Che nelle altre case c'è qualcosa di terribile che avviene. И там. E lì. Там нужен Бог. Là c'è già Dio. Там нужна Божья помощь. Non c'è finché voi non lo aiutate ad esserci. Люди приходят в церковь, даже в церкви ищут своего. In chiesa, convinti che lì ci sia Dio. С духом отвержения. Con uno spirito di rifiuto. Чтобы им с духом отвержения показать свое лицо. Это не дух отвержения. La loro faccia da spirito rifiuto. Non è vero, è orgoglio. Когда дух отвержения, ты свое лицо будешь прятать. E quindi quando fai così tu nasconderai il tuo volto. И Бог у нас освобождает от всех этих духов в одну секунду. Так или нет? В одну секунду. In un secondo. Я вам скажу, мы пережили страшные вещи все. Noi abbiamo subito tutti delle cose terribili, tutti. Но разве даром? Ma se per dono? Может Бог дал нам пройти какие-то страдания, ci possa far fare queste cose Dio, чтобы мы понимали других, in modo che possiamo capire gli altri. Написано, Иисус тот первосвященник, c'è scritto che Dio ci fa vedere le cose, который понимает каждого из нас, e che è in grado di capire ognuno di noi, потому что как и мы был искушен во всем, perché anche lui è stato tentato in tutto, кроме греха, oltre al peccato. Он прошел все искушения, которые только ты себе можешь представить. Поэтому я прихожу к нему и говорю: Боже, Боже, мне страшно. Sto malissimo, paura. Боже, мне так тяжело. О, mio Dio, è così pesante, Dio. Я неправильное решение принял. Прости меня. Ho preso la decisione corretta, perdonami. Боже, даже Иисус молил Отца и говорил: Господи, доминует меня. E diceva, non mi abbandonare. Чаша сия, то есть твоя воля. Потом говорит: ну не моя воля, а твоя воля да будет. Mia, la tua volontà per prima. Даже у него было это искушение. Anche lui ha avuto questa tentazione. Он был такой, как ты. Era esattamente come te. И сегодня каждому я хочу сказать, e oggi, друзья, ognuno di voi, voglio dire, когда мы слышим эти свидетельства, quando sentiamo queste testimonianze, мы не должны быть поверхностными, глупцами, non dobbiamo essere superficiali, подобными, stupidi. Знаете, насекомыми, sapete, quelli, у которых нет quei vermi, quegli insetti che non ha cervello, никакого интеллекта, никакого понимания, даже воображения. Di comprensione, di comprendonio, niente. Мы должны понимать, что dobbiamo capire che он стоит здесь.
E lui è qui con noi. Он держится, он красивый. Chi ci tiene qui? Ha un bel aspetto. Знаешь, твои костыли, они не делают тебя еще красивее. Probabilmente queste stampelle ti rendono ancora più bello. Серьезно? Veramente. И, ну то, что он пережил. Quello che ha vissuto lui. Боже милостивый. Боже милостивый. Если бы тебе предложили это пережить или умереть, я тебе прямо скажу, ты бы сказал, не раздумывая, только умереть. Ну почему мы такие поверхностные? Мы должны служить нашему Богу. Мы должны служить нашему Богу. Мы должны помогать другим. Заботиться о тех, у кого нужда. Обращать внимание на тех, кому сейчас больно. Помогать тем, кто сегодня в нужде. Aiutare chi è in necessità, in bisogno. Понимаете или нет? Capite o no? Мы должны позаботиться о том, чтобы, Боже, я молюсь всегда, мы святочки, Боже. Мы встаем. Все время, здесь время, мы просыпаемся, как только рассвет. А засыпаем перед рассветом. И мы просыпаемся, и мы плачем, и мы говорим, Боже, есть кто-то, кому так тяжело, так тяжело, так трудно сейчас. Боже, услышь меня, и мы плачем. Мы плачем, мы умоляем Бога, ну помоги ему, ну приди. У него может некому даже помолиться за него. Он уже сам себя просто не принимает, он сам себя уже похоронил. Ad accogliersi, se come se fosse sepolto da solo. Помоги ему. Aiutalo. Когда мы так молимся, Бог нас будет использовать. Аллилуйя. Quando noi preghiamo, Dio usa la nostra forza. Alleluia. Пройдет этот саммит, и вы будете слушать еще годы. Саммит, и вы per anni ancora. О том, как люди приехали сюда, которые подключились persone, через интернет qui, и так далее. Casa, su internet, которые видели нас, и послушайте, и которые будут говорить, я был исцелен на этом саммите от рака. Я был исцелен на этом саммите от туберкулеза. A questo summit mi hanno guarito da tubercolosi. Партнерство — это только фундамент. La partnership è solo il fondamento, la base. Но это та связь, ma è quel legame, которое делает тебя и меня, che rende te e me, как, знаешь, человека, как меня делает, как тренера твоего, come il tuo allenatore, как того наставника, come il tuo mentore. И слова, e le parole, они как будто бы заходят, Дух Святой говорит come тебе. Come se fosse lo Spirito Santo che entra in te e ti parla. Не потому что это покупается. Non Нет. Perché si compra. Но. Нет. Но. Просто все, что даром приходит, tutto quello даром che come dono, уходит. Come dono se ne va. У меня был первый колледж. Ho avuto il primo collegio biblico. Я сделал его с 35 человек. L'ho fatto con 35 persone. Я платил его 50 гривен, помню, каждому студенту. Ho pagato 50 гривен per ogni studente. Закончили 14 человек. Han finito in 14 persone. И то бросили все. E anche quelli poi sono andati via. И Бог мне сказал, ты должен сделать колледж. Devi fare un collegio biblico. Колледж должен стоить $100. Che deve costare 100 dollari. Это как сейчас 10 000 долларов. Come dire adesso 10.000 praticamente dollari. Что вы понимали? И я помню, говорю, Господи. Io mi ricordo che piangendo. Ты мне сказал, зачем? Ma Dio, cosa mi hai detto? Perché dovrei farlo? Зачем? Perché? Такого не бывает. Non è possibile. Я им платил, они не приходили. Io li ho pagati, loro non sono venuti. Он сказал, я сказал тебе. Ti ho detto io. И я помню, я молился, говорил, Господи, mi ricordo che io pregavo, если 30 человек, ma se 30 persone придет, я буду славить тебя до конца своих così дней. Grato a te. Милость твою, как я говорю, милость твою, carità. Милость твою возвещать. У нас было 200 человек в церкви. Чтобы вы поняли, ко мне пришли, уходят помощники и говорят, пастор, зарегистрировалось и оплатило 196 человек. Sono registrati e hanno pagato 190 persone. К
колледж шел 3 месяца. Il collegio biblico è durato 3 mesi. Зимой. D'inverno. В здании, которое не отапливается. In un edificio che non ha riscaldamento. И мы провели так 13 колледжей, друзья. 13 collegi biblici abbiamo. Выйди сюда, проведи одно собрание. Vieni qui, fai ancora un'altra riunione. Ты будешь отходить полгода. E tu te ne andrai per 6 mesi, sarai lontano. Поэтому в церквях праздник делают раз в год или два раза в год. Nelle chiese fanno la festa una volta l'anno, una volta ogni 6 mesi. Мы же делали саммиты, колледжи, и я 30 дней подряд с Викторией по 6 часов на сцене молился, проповедовал, a pregare, a predicare, чтобы вы понимали, мы, нас домой привозили вот так вот просто. A casa. И только я открывал глаза, мне говорили: пастор, тебе через 1.5 часа уже надо быть на сцене. И мне говорили: пастор, fra 1.5 часа devi andare sul palcoscenico. И я себя так чувствовал. И mi sentivo: Господи. Dicevo: Dio. Смилуйся. Per piacere. Fammi della carità. 30 дней каждый год я не видел жизни. Виктория не видела жизни. Виктория non ha visto la vita. У нас все время были крусейды. У нас все время были ледовые дворцы, дворцы спорта, стадионы, разные страны и так далее. Мы не видели даже... Но я вам хочу сказать самое большое счастье, что мы стоим здесь. И наше счастье... Вот наше счастье, правда? Вот оно, вот. Я готов служить еще не одну жизнь, чтобы увидеть, как Дух Святой двинется и поддержит, сделает чудо, совершит чудеса. Когда Бог двигается, Он уже двигается в тайне. Quando lo fa, lo fa in segreto, giusto? Он делает, делает. А ты даже не знаешь, ты просыпаешься. Giorno ti svegli, hai questo aspetto. Лучше. Врачи говорят лучше. Еще лучше. И докторы hanno detto, ma com'è possibile? Еще лучше. И ogni giorno continua a essere meglio. У другого просто прыщик был на заднице, и он умер. Una persona aveva un coro sul sedere ed è morto, e lui guarda come è ridotto. Все лучше. Al contrario. Потому что Бог хочет, чтобы мы все посвятили себя Ему. Аллилуйя! Хорошо, Влад, мы grazie, Влад. Тебя отпускаем, ты уже так долго стоишь с нами тут. И я как проповедник. Мы так и молимся, как начинаем молиться, и просим. Facciamo altro che chiedere a Dio. Пока, как говорится, уже... Finché avremo le forze. Спасибо. Grazie a voi, grazie a voi. Благодарю. Tutti quelli che sono qui. Non ho veramente parole per esprimere quello che io provo in questo momento. Как минимум за жизнь это avere la vita è veramente un dono in questo momento, non lo so. Я просто был там то, что, ну, я видел, ну. Vi potrei raccontare cosa ho visto, ma просто жить даже где-то в подвале намного лучше то, что è come se fosse stato uno scantinato per del tempo. Non so neanche come rispondervi. Ringrazio Dio. Ringrazio anche voi. Влад, Бог тебя любит. Dio ti ама, Влад. Держись его. И он имеет на тебя большой план. E per te ha dei grandi piani. Также благодарите Бога за апостола. За всю его семью, потому что все это через него. Бог движет через него. Все вы ricordatevi che Dio si muove tramite l'apostolo, tramite sua famiglia, tutti a voi. Спасибо тебе большое. Спасибо. Пусть Бог тебя благословит. E che Dio ti benedica, grazie. Люблю тебя, брат мой. Ti voglio bene. Отпускаю. Vado. Пусть Бог благословит тебя. Аллилуйя. Дайте Богу сильную славу. Аллилуйя. Gloria al Signore. Дорогие друзья и партнеры, наше сердце переполняется благодарностью и любовью к каждому из вас. Спасибо за ваши молитвы.
мы благословляем вас и ваши семьи. Пусть мир Божий наполнит ваши сердца. Этот прекрасный саммит, который стал ответом для миллионов людей, вышел благодаря вам, дорогие партнеры. Чтобы стать партнером, пишите нам или посетите наш сайт. Пусть Бог укрепляет вашу веру. Спасибо каждому, кто уже стал партнером и поддерживает финансово служение апостола Владимира и Виктории Мунтян. Пусть Бог укрепит вас. Знайте, что мы с Викторией молимся за вас каждый день.